Всем привет! Наверное, кто-то заметил, что в этом году я делал какой-то дикий упор на тему секса. Даже плейлист отдельный под это все сделал. Если честно, то этот ролик должен был когда-то выйти, ведь это моя природа. Похоть – это буквально мой смертный грех, которому, если честно, я очень рад. Но все куда интересней. Вы готовы? А дело в том, что я сексист, но не совсем стандартный. У меня была подруга, я рассказывал о ней в этом видео, которая раскрыла во мне эту часть. То есть я всегда в девушках ценил красоту, но до нее я ни с кем никогда не мог это проговаривать. Если пытался, то делал это так, чтобы никого не обидеть и не показать девушке, что она меня интересует только из-за внешности и возможно сделать упор на пошлость в общении. А вот с ней я расслабился. Мы с ней уже как 2 года не общаемся, а я до сих пор под впечатлением от этого периода. И вот последние 2 года я пытался уйти на более спокойную сторону, подавлять себя. Но, пожалуй, я больше не хочу так себя мучить. Я, скорее всего, останусь девственником, что меня в принципе устраивает. И мне выгодно открыто говорить, что в отношениях с девушками меня интересует только секс. Не пытаться с ними дружить или быть милым. Я такое пробовал, и меня надолго не хватает. Я всегда рву дистанцию. Это знают все девушки, которые со мной когда-либо общались. Если я не получаю того типа общения, которое мне нравится, я ухожу. И сейчас, как нетрудно догадаться, я один. Я просто хочу сразу говорить девушкам, какой стиль общения мне интересен. И я буду рад отказам. Это справедливо. Но с другой стороны, я знаю, что условных мудаков тоже кто-то выбирает. Мне интересно, как это будет со мной. Мне интересен не сам секс, а все вокруг него. Скажем так, для девушек я весьма безопасен. Так что теперь вы знаете, какой я. Я бы рекомендовал всем девушкам за мной не следить и отписаться отовсюду, откуда только можно. Или наоборот, как хотите. В общем, я рад, что я это высказал. Я выбрал свою сторону. Что ж, теперь вы меня знаете, и только вам решать, что с этим делать. Спасибо вам за просмотр, за прослушивание. Надеюсь, еще встретимся. А пока, всем пока.